там же Христовый Сай, дай Бог, чтобы тайный Христов послужили всем доброго здоровья и вечное спасение. Именинники, кто носит имена сегодняшней святых, не Сегодня мы с вами слушали евангельское чтение, которое особо имеет отношение к каждому человеку. Потому что эти события проходили перед страданиями Христа Спасителя мира, то есть за неделю до тех страданий, которые Христос перетерпел. для того, чтобы не омрачать Великопостный праздник, не омрачать праздник преображения, святые отцы установили поминовение в этот день чтения Слова Евангелия после Успения Божьей Матери. Господь сказал Своим ученикам, некоторые даже прежде не пустят смерти, как увидят Царство Божие, пришедшее в силе. И взял с собой Иоанна Якова и Петра, и поднялся на Таборскую гору, и перед ним преобразился, показал славу свою, як уже В то время, когда он преображался или преобразился, было с ним двух, два пророка. Это Моисей, который был от мертвых, и он должен возвестить, был то великое истории, что за неделю совершится спасение рода человеческого, и Царство Небесное наполнится жителями, которые достоились великие чести. А святый Илья, Пророк, Он должен был возвестить небесным силам, находящимся в горне Иерусалиме, о том, что пришло уже исполнение времени, что пришел Христос, Спаситель мира, спасти всякого человека. Сказал также ученикам, чтобы они ничего не говорили до того времени, пока Христос воскреснет из мертвых. И ученики, они были еще далеки от истины, потому что они ждали Царства Небесного здесь на земле, о чем и свидетельствуют святые апостолы, и сами себе говорят, что они были маловерны. И когда спустились они с горы, и что лицо Христово сияло, божественной славой и красотой пришел отец больного сына, одержимым духом злобным под небесным. И сказал, я приводил своего сына твоим ученикам, и они ничего не смогли сделать. Если сможешь что сделать, жалься над ними, над, над моим сыном. И отец спросил, сколько времени страдалец, мученика дьявола, страдает так. На что отец ответил из млада, то есть из рождения. Господь сказал, приведите мне его сюда. И по дороге, когда он и шел все три евангелиста, синопники, Матфей, Марк и Лука возвещают, что мальчик упал, и дьявол начал ее мучить. Потому что мы слышим в другом месте, где дьявол говорит, пришел мучить нас. Остав а на спокойствие, возвращается ко Христу. И сразу, без, когда Христос повелевает тебе выйти из этого младенца, и младенец упал как бы мертвым, но в то же время он воскрес от этой болезни и страданий. Все пришли в страх и трепет. Но отец раньше сказал, что он приводил его к его ученикам, и они ничего не смогли сделать на что Христос ответил, у лукавый и изгоняется только постом и молитвой. По-видимому, апостолы усомнились в какой то момент, потому что Христос дал власть на дух и злобы поднебесной исцелять и прогонять. Но когда наша вера слабеет, когда отходит от нас подерзновение, подобно как апостола Петра, когда он не шел по Христу и начал тонуть, волна на него накатила. И он стал тонуть, потому что потерял веру, потерял страх Божий. О родстве лукавый, и заняется только постом и молитвой, сказал Христос к отцу и ученикам. Мы с вами видим, насколько большое значение имеет пост и молитва. Вот почему враг рода человечества так боится поста и молитвы, и тех, которые подвязались в посте. Во время схода с горы лицо Спасителя сияло, и еще этой божественной славой он дал увидеть ученикам славу будущего, как они будут общаться со Христом, Спасителем мира, с тем Словом, которое стало плотью, которое обитало между нами и обитает до сегодняшнего дня. О Руси и Дьявол всегда был лукавый, он клеветник, он лжец. Их столько говорит и о в воздухе, в котором мы передвигаемся, сколько они делают козни человеку, потому что хотят, чтобы человек не спасался, а погиб. Но Господь всегда не и врачующая его и усподевающая и восполняющая. Поэтому, дорогие братья и сестры, пост стараться будем все соблюдать по мере возможности. Потому что дьявол только этого боится. Он не мог подойти к Еве и Адаму в раи, когда они постились действительно. Он не мог ничего сделать и лавре, и святым угодником Божьим, где посты молитвы всегда были, как те два крыла, которые поднимают человека в воздушное пространство. Но когда мы ослабеваем, мы приписываем себе болезни и находим. Мы сразу себе немощи приписываем. А для греха мы не ставим никаких преград и не ставим никаких заключений. Потому что это приятно. Потому что человек гибнет, дьявол радуется, а Бог плачет. Господь, святые отцы говорят, что говорил это к ученикам, потому что они ждали временной славы. Вспомните, мать Завидеева просила, когда ты сядешь на престоле славы, разреши, чтобы мой сын один сел по правую твою десну и по левую сторону славы твоей. То есть они мечтали о земной карьере, о земной. А Христос говорил о вечных благах, говорил о вечном спасении. Поэтому здесь двоякое значение имеет и Господь обращается и обличает неверие апостолом, а в другом месте и обличает родителя. И спрашивает родителя, можешь хоть немножко веровать, так Господи веруй. А что не скажешь, когда тебе беда и горе? Но что в твоем сердце, в твоей душе? И это самое главное, что приводит тебя к этому блаженному состоянию. Господь исцелил и нас исцеляет по нашей силе немощи поставим молитву. Поэтому будем всегда стараться, потому что мы каждый раз, когда приходим на богослужение, мы видим славу Божественной славы. Потому что прежде страданий Господь показал ученикам, что будет с человеческим родом. Сегодня мы, приходя на литургию, мы есть участниками тайн Христовых. Вчерашнем каноне Иоанн говорит, что враги, древо, спасение послужило по человеку, потому что он не выдержал человек, прикоснулся к этому древу. А в Новом Завете Божья Матерь явилась древом живоносным которая дала возможность через вкушение тела и крови Христа, которая искалась ее святой крови, материнской крови, мы вкушаем и становимся наследниками вечных благ. Пост и молитва – это те средства, которые так необходимы для нашей с вами жизни. Поэтому мы являемся свидетелями этой божественной трапезы, этого Божественного Спасительного Дела. Поэтому, дорогие братья и сестры, не будем унывать, когда приходит Господь. сохранить среды и пятницу. На всю жизнь мы не наедимся, не всех продуктов, хороших или плохих, не перепробуем. Но если у нас будет вера, тогда Господь напитает жаждущую и алчущую душу. И прославляя сегодня Его, мы вместе прославляем и мученика Федора Тирона. Федора Стратилата, прошу прощения. Стратилат это и свои Он исповедовал перед императором себя христианином и воскресил человека, за что император уже приблизился даже к вере. Но жрецы, вот такие как сегодня, и поклонные люди, которые отвлекают всех и все от веры Христовой и стараются, чтобы человек согрешил, пал, потому что их задача погубить любого человека, чтобы он не имел спасения. Федор Андрей исповедовал сыном Божьим и с ним его воинство, которое было очень сильным, побеждало римлян, побеждал другие полчища врага. Вот, и уверовал сразу в Христа 2593 человека. И когда сказали принести жертвы, они сказали, мы знаем единого Бога, которому поклоняется наш путевой Андрей. И они были все умершлены мечом. Когда Андрея хотели отрубить голову по указанию императора, потому что и звери к нему не прикасались, и в воде он не тонул, и огонь ему не брал. И Павла занес меч и ударил по шее, но меч стал как хвост мягкий, за что Андрей начал просить, ему, «Господи, сподоби меня, чтобы я тоже стал мучеником». И с теми моими воинами, которые служили тебе, и сегодня они продолжают видеть славу и вновь тебе. И другой ударил мечом и отсек голову. Сразу где упала голова на том месте, это Александрия, истек источник воды, а с сосудов потекло кровь и молоко вместе. Прославили Бога. И вот уже прошло 17 веков, а память этого угодника и всех пострадавших за веру во Христа остается вечным спасительным благом. Поэтому не боимся и мы, зверонравных палачей сегодняшних, отвлекающих от истины, от правды, которые предлагают временные, не им принадлежащие блага. Потому что это все суета свет, мы прожили с вами уже такие годы хорошие, видели мы славу, видели падение, но Бог вечен, и Бог всегда был, есть и будет. Эти лукавые палачи, жрецы, которые приносят себя в жертву бесу, не Богу, они хотят, чтобы мы погибли, поэтому будем стоять на страже. В вере в честь Христового учения. Тогда Господь каждому даст чертов Божественной славы, в котором будем наслаждаться Вечным и Аминь.